Всем привет! Сегодня мы будем с вами кушать пиццу, но если честно, то мы будем сбегать из пиццерии Папа Пиццы. Давайте здесь все осмотрим. Эмиля, смотри, какой краш. Повернись, давай я повернусь сейчас. Ладно, погнали сюда, наверное? Да. Давай. В лифте. Повернитесь сейчас, типа пишет. Ой, ты на моей башке стояла. А я... Странно. Я, наверное, просто под тобой. Дам. Раз. Ты дам. Ты тупой. А чё я тупая? Ай, блин, я упала. Так. А я знаю, как легко сбежать отсюда. Так. Да ну, я не могу нажать на прыжок. Смотри. Круто. Я наконец-то прохожу. 100 лет, 100 зим. Я не знаю. Вот Эмилька. Привет. И пока. Тут пишут, иди назад сейчас. Ты тупой сейчас. Он здесь. Тупой. Я не знаю, что тут переводится. Вернись сейчас. Вот это? Вернись сейчас? Не, я знаю. Это я знаю. Я перевела. Я не знаю, что это такое. Просто у меня все по-русски, а у нее все по-английски. Сейчас, подождите, может быть, я тоже по-русски сделаю быстренько. Ну, наконец-то, судьба впереди. И вправду, давай, ура! Что такое? Ах, господи, наставила нам ловушку. Мы медведики. Ну, короче, потом мы будем сбегать от него. Вот сейчас. Да ну, блин. К сожалению, я не договорила, потому что мы не поели нормально пиццу, хотя собирались это сделать. Мы купили много пиццы. Так мы можем на полу поесть. Я могу. Обязательно. Мы не крысеныши, чтобы кушать с пола. Ой-ой. Он сзади. А я уже вот в люке. Блин, подожди, пожалуйста, чуть-чуть. Вот сюда? Меня чуть не достали. Так, ты где, Эмилькас? Так, давайте погнали. Пук. Ой, даю. Ядерная. Ой, а ты молодец. Да, круто. Я даже так скажу, моё. Давай, ты дошла? Да. Круто. Прям мне можно... Могу ли сказать, что мы считерили? Приближается конец. Да, ага, конечно. Смотри, он здесь. Я ненавижу эти паучки. Смотри. Он паучком станет. О, нет. Ладно, давай. Ой-ой-ой. Не наступай на паутину. Не прикасайся к паучине. О, господи. Я жду тебя. Окей. Я в паутину падаю. Оп. Я тоже. Пук. Так. А как тут пройти? Вроде... Ага. Эмиля уже прошла. Я тоже прошла. Просто он нам мешал вообще просто проходить. Он все время нас убивал. Но он вышел. Вот, тут легко. Наверное. Я всегда не проходила. Я падала и так далее. Я всегда тут проходила, кстати. Но не всегда. Ты вот только что упала. Ну и что я тогда? Ой, привет. Так, ладно, проходим. Ничего. Да, ёма! Короче, благодаря вот этой женщине с красной кепочкой я прошла. И давайте проходить дальше. Я всегда думала, что это кепочка. Короче, здесь написано вверх. Я не знаю, что это значит. Ой-ой-ой. Так, он здесь. Да, 100 ты, моя дорогая. Он реально там. Ой-ой. Он за мной бежит. Да ёма. Написано, ты сбежишь. Молодец. А я буду пока что аккуратно. Нет. Давай. Фух, приветик. Да, ты сбежишь. Спасибки. Так, мы проходим. Ух, давай, я тебя жду. Жду, не боись. Ну, наконец-то. Курочка-гриль. Сейчас точно станем курочкой-грилями. Все, я прошла. Ура, я тоже, ура. Так, найдите кровбат. Что это такое? Это лом.
А где мой лом? А где мой лом? Скелетоны тут, конечно, крутые. Да ну! А, во. У меня лом появился. У меня и вдруг... тоже. Они такие весь. Да, Все, я уезжаю. я тоже. Я уехала. Блин, а я нет. Во, наконец-то еду. Зато я вижу, как ты надо мной висишь. Потому что я вверху еду. Да. Короче, смотрите, что тут. О, нет. А, меня придавили. Вот это реальное достижение, и мы с Эмилией прошли. Так, тут внизу... Ой-ой-ой, ёпта. Тут внизу ужасная штукенция, поэтому нам надо обратно Я в проходить. самом конце. Бывает, бывает. А я в самом начале. Так, смотрите, это уже мне знакомая штукенция. Да что это? Ну, знакомая, но не знакомая. В смысле? Ой-ой-ой-ой-ой. Эмиля, ты меня толкнула. Я тебя не толкала, я впереди была. Я тебе потом запись покажу, ты меня прям так же и толкнула. Вот смотри, я впереди возродилась такая. Давайте, я уже прошла еле как. Теперь мы все идем. Ой-ой-ой. О нет, курочка-гриль. Курочка-гриль. Меня заперли. А меня тоже. Давай, А у меня ты стояла просто на клеточке. ты меня уже стоишь там тоже. А я уже Так, давайте, сейчас я буду... Прям передо мной упала, а я нет. Я говорю, Давайте ждем. Так, сейчас мы будем проходить. Здесь надо осторожно, ведь тут лава. будем курочкой-гриль. Да. Пол это лава. Так. О. То 100% был А4. Ты что меня толкаешь? Я тебя... Надо с другой стороны. Я знаю. Я Ура! тоже теперь знаю. Смотри, какая здесь штукенция. Вот, спасибо, ты меня так подбросила. Так, здесь. А как? Вот так. Блин. Мы стали курочкой-гриль. О, нет. Мы проходим. А вы выйти. Чё, откуда? Оп. Надо выйти сюда. Беги домой. Ура, домой. Беги домой, беги домой. Давай, беги. Господи мой. Что за Ой-ой-ой. смех? Это я не знаю. Он бежит за мной. А я не знаю, где он. Я не знаю. О, он тоже Пошли за- домой. беги домой. Все, я сбежала. Беги. А я нет, я бегу, я не могу найти дом. Я бегу. Это не... Короче, я еле-еле как прибежала Я за до карту Ильки. улетела. Из-за Щас. своего приходня. Давайте спим пад и джампа. Офигеть. Давай. Ой-ой-ой. Стой. Господи. Господи. Господи ты мой. Смотри, я теперь прыгаю, бегаю. Оранжевая дорожка. Так, Теперь а мы я... можем игроков пранковать. Панковать, да. Пранковать. Так, а в пиццерии больше... Я знаю, как обратно. Я взлетела на пиццерию. Я иду в пиццерию. Знаешь, когда я взлетела? Не знаю. Смотри. Чуть-чуть. А я лечу в Я пойду пиццерию. пранковать. И пиццерийщика этого? Да. Я тоже. Так, давайте Я чуть побежали. курочкой гриль не стала. Уже стала. Понятно. А я бегу. Сейчас, я почти. Все, Ты давайте. курочкой гриль станешь. Я знаю, как не проходить эти паркуры. Блин, я не могу внутрь знаешь, попасть. Я не могу внутрь попасть. Потому что ты курочкой гриль. Стоп, смотри.
Габриэла, Чудо. смотри. Ой-ой. Габриэл. Да. Так, мы попали уже за карту. Ой, стой. Знаешь, что я увидела? Ну, Сейчас. Я тебе покажу. Смотри. Я не знаю, где я за картой, но тут есть он. ну Щас. так это паучарка. Ты какой он осторожный. Это паучарка. Смотри. Ну, Я на нем стояла. Ладно, ребят, тусики, всем пока. Надеюсь, вам было с нами весело. Да, Амелька? Ой-ой. Я на крышу пиццерийчика попала. Ага. А я внутрь попала внутри. Все, ребятки, всем пока. Надеюсь, было очень весело. Все, давайте.